Всем привет! Вот я опять сегодня снова в лесу. Идет небольшой снежок. На улице минус 12. Пришел я на свое старое место. Набрал немножко бересты. Тут место, где был костер. И притащил пару сушин. Сейчас буду заготавливать дрова для костра. Многие, наверное, думают, что костер в зимнем лесу развести довольно-таки просто. На практике же получается совсем не так. Огниво, конечно, это хорошо, но это больше подходит летом, осенью, когда тепло.
Зимой лучше иметь спички или зажигалку. Хотя зажигалка тоже замерзает. Лучше спички. Как всегда по сложившейся традиции у нас, сегодня будем пить в лесу напиток. И это опять будет сегодня кофе. Кофе сегодня у нас молотый. Так что сейчас будем его кипятить. И все, теперь на огонь. Так, кофеек наш закипает. Дадим ему немножко, минутки 2, настояться на медленном огоньке. На улице снежок валит и валит, а мы сейчас попьем кофейку с печенюшками. Кое-что оставим лесным зверям и домой. А всем пока-пока. До свидания. До новых встреч.